Now, thank you for clapping, but now let's give glory and honor to wonderful Yeshua now. Can we give Yeshua praise now? We love you, Yeshua! You are amazing, Yeshua! Thank you, God! It is so good to be with you here for this retreat. We are believing that there will be extravagant encounters this week. Мы верим, что будет очень экстравагантная неделя у нас. That there will be dreams and visions. Будут сны и видения. Encounters with the presence of God. Встречи с присутствием Бога. We pray that He will release signs in the heavens above. Мы молимся о том, чтобы Он высвобождал знамения на небесах. And He will show wonders on the earth beneath. И что Он покажет чудеса и знамения здесь на земле. Чудеса на небе, знамения на земле. We have just celebrated Shavuot. Мы только отпраздновали Шавуот. We are here to experience the fullness of Shavuot. И мы здесь для того, чтобы испытать полноту Шавуота. So I just want to sing before I minister. Я хочу спеть песню перед тем, как я буду служить. Татьяна will translate. Ага, и Татьяна переведет эту песню. Holy Spirit. Come, Дух Святой, приди. Holy Spirit, dwell. Дух Святой, обитай. Come, fill this place with love overflowing. Наполни, приди, наполнись любовью, которая наполняет. And peace overflowing. И мир. And joy overflowing. И радость преобладающая. All of your glory. Holy Spirit, come. Holy Spirit, dwell. Fill this place with love overflowing and peace overflowing and joy overflowing and all love your Lord, I want to thank you for your faithful promise. Господь, я благодарю тебя за твою верное обещание. You promised me everywhere that you would send me. Ты обещал мне, что куда бы ты ни послал меня. Every empty vessel you would fill. Каждый сосуд пустой ты наполнишь. And I pray, Lord, that you would just begin to fill the vessels now. И я молю, Господь, о том, чтобы ты наполнил каждый сосуд. Release, Lord, the anointing. Высвободи, Господь, помазание. Release, Lord, the fullness. Высвободи, Господь, свою полноту Духа Святого, Руаха Кодеш. You are welcome. Ты добро пожаловать сюда. We pray for mighty baptisms. И мы молимся о крещении, великом крещении. Into the love of God. В любовь Божью. Mighty baptisms. Великие крещения. Of fire. В огне. Mighty baptisms. Великие крещения. Into Holy Spirit. В Дух Святой. Immerse us, Holy Spirit. Come. Крести нас, Господь. Крести, Дух Святой. Приди.
We thank you for your promise. И мы благодарим тебя за твое обещание. And there has never failed one of your promises. И никогда твои обещания еще не подводили. And you promised. Ты обещал. That we would receive power when the Holy Spirit comes on us. Что мы примем силу Духа Святого, когда Дух Святой сойдет на нас. Come on us, Holy Spirit. Приди на нас, Дух Святой. Move on us, Holy Spirit. Действуй в нас, Дух Святой. We pray for our sons and daughters. Мы молимся сейчас о наших сыновьях и дочерях. That they will prophesy. Что они будут пророчествовать. Release the prophetic anointing, God. Высвободи пророческое помазание. Высвободи пророческое помазание на них. We pray here in the Ukraine. И мы молимся здесь о стране Украине. In this intercessory nation. В этой стране, которая ходатайствует. This nation that has a call. Это страна, которая имеет призвание to stand in the gap. Стоять в проломе. To stand between east and west. Стоять между Западом и Востоком. To carry a full censer of intercession. Чтобы нести на плечах ходатайство. Released on fiery love and worship. Чтобы высвобождать огненное поклонение. And to fill и любовь. The atmosphere. Чтобы наполнить атмосферу of all the former Soviet Union. По всему бывшему Советскому Союзу. Чтобы вся Европа, with revival glory, God. Чтобы была наполнена славой пробуждения. For a new generation of revivalists to be raised up in the Ukraine. Чтобы в свое время пробуждение в Украине оно было поднято. I ask you in this time, God. И я прошу тебя в это время, Бог. That you would mark revivalists with fire. Чтобы ты наполнил пробудителей огнем. We pray release of the spirit of wisdom. Мы молимся о том, чтобы высвободилась мудрость, откровение. And the knowledge of you abounding. Знание, кто ты есть. We thank you that the word of Messiah will dwell richly in our midst. Мы молимся о том, чтобы слово Мессии жило среди нас. Thank you for Brother Rick and for Valentine and anyone else that will share. Спасибо Богу за брата Рика, за Валентина, за Роджера, которые будут делиться словом. Thank you for the anointed word, the word of Messiah, the anointed one. Спасибо за слово Мессии, помазанного. The word being flesh, dwelling in our midst. За слово, которое стало плотью и которое живет среди нас. The anointed word. Помазанное слово. Revolutionizing our lives. Которое приносит революцию в нашу жизнь. Изменяет нас, очищает нас. Thank you, God. Спасибо, Господь. We were just in Geneva for Shavuot. Мы были в Женеве на празднике Шавуот. And I kept hearing the words of William Booth. И я слышал слова. Song, send the fire. Песня, пошли огонь. And his wife, Catherine. И жена этого лидера, Catherine. She came to Geneva with a mission. Она приехала в Женеву с определенной миссией. To see a release of reformational anointing again, revival anointing again. Чтобы увидеть, как это пробуждение, оно возрождается снова. Реформация пробуждения. Simply stated, there's one line that says, look down and see this waiting group of people. И обычно говорят, что там in English, там песня говорится о том, что группа людей стоит в очереди. Waiting host and ожидает the promised Holy Ghost. Они ожидают Дух Святой, который был обещан. We need another Pentecost. И нам нужен другое, еще один день Пятидесятницы. Send the fire. Пошли огонь. Send the fire. Пошли огонь. Send the fire. Пошли огонь. Send the fire today. Пошли огонь. I wonder if you could just stretch up your hands to the Abba right now. Могли бы вы поднять сейчас свои руки, где бы вы ни находились?
Why don't you just begin to open up your heart and begin to pray? Начните открывать свои сердца и начните молиться. And ask Abba. Попросите Абба. For a fresh encounter with His Holy Spirit. Чтобы обновил встречу со своим Духом Святым вас. Ask Him for a fresh baptism. Попросите, чтобы крестил вас свежим крещением. Ask Him for fire. Просите огня. To answer your life with fire. Чтобы Он ответил вашу жизнь огнем. Lord God Almighty, Holy Spirit. Holy God Almighty, oh, attracted to our emptiness. Бог притягивается, когда мы пустые, когда мы. He still wants to fill empty vessels. Потому что Он хочет наполнить эти пустые сосуды. He still wants to fill valleys with glory. Он хочет наполнить долины своей славой. He still wants to fill nations. Он хочет наполнить народы. He still wants to fill cities and villages. Он хочет наполнить города и деревни. He wants to move and hover over our lives. Он хочет действовать и двигаться в наших жизнях. He wants to release His word. Он хочет высвободить свою славу. He wants to release His word. Он хочет высвободить свое слово. Creating new life. Твою жизнь. Только одно, твою.
For there is a gathering anointing on your life. Есть помазание собирать вокруг себя. The Lord is going to use you to gather the outcast of Kamelinsky. Бог будет использовать тебя, чтобы собирать тех, которые брошены, оставлены в Хмельницком. He is going to use you to call the brokenhearted and to see them healed. Призывает тебя, чтобы ты служил тем, которые сокрушены сердцем, которые нужны исцеление. And the people that were not a people. И люди, которые are going to become a people. Которые не считают людей, они будут называться людьми. And I see the Lord. Я вижу, как Господь bringing people together like never before. Приводит людей, как никогда раньше. The enemy has tried to riddle you with failure. Дьявол, враг пытался неудачами, неуспехами одаривать, но Господь declares faithful over you. Верность над тобой. And you have been faithful with a few. Потому что ты был верен с несколькими. And the Lord is going to begin to call. И Господь начнет призывать. Sons and daughters. Сыновей и дочерей. And whereas before. И где раньше. Your land was desolate. Твоя земля была сухая. And you thought Western Ukraine was a desolate place. И то место в Восточной Украине. But the Lord says it's going to become a fruitful field. Засуха, and once again, the Western Ukraine, Западная Украина, the land shall rejoice again. Земля возрадуется вновь. The ground shall rejoice again. Земля возрадуется вновь. There is a harvest. Есть жатва. There is a harvest. Есть жатва. There is a harvest. Есть жатва. There is a harvest. Жатва есть. You will know the joy of harvest, says the Lord. Познаешь радость жатвы. You will see with your eyes. Ты увидишь своими глазами. People returning back to Jesus. И люди будут возвращаться обратно к Иисусу. Thank you, God. Спасибо, Боже. Спасибо, Боже. We thank you, Lord, for Roman and Natasha. Спасибо тебе, Господь, за Рому и Наташу. For leaders, за их лидеров, которые служат. Thank you that they shall be built up. Спасибо за то, что они будут и. Thank you, Abba God. Ободрены. Thank you, Father. Давайте будем продолжать поклоняться. Thank you, Father. Только одно звучит во мне. Звучит во мне только одно, вою я тебе. Только одно звучит во мне, только одно, вою я тебе. Да-да-да-да,
have gathered here in one place. Мы собрались здесь в одном месте. We are united in purpose. Мы собрались с одной единственной целью. We are hungry for more of you. Мы жаждем больше тебя. We want. Мы хотим. To see a move of God in our day. Мы хотим видеть действие Божье в наши дни. Thank you that a movement has begun. Спасибо, что действие началось. And we want to be catalyst of that movement in the earth. Что это движение началось, и мы хотим быть этими людьми. So we welcome you. We welcome you in these days. И мы приглашаем тебя. Holy Spirit. Дух Святой. To do whatever you want to do. Чтобы ты делал все, что ты желаешь. At any time, at any moment. В любое время, как ты хочешь. We pray. Мы молим. For suddenly to be released over people. Чтобы внезапности вы сходили на людей. We pray for love encounters. Мы молимся о встречах любви. Just a few moments ago. Just a few moments ago. Несколько секунд назад. I saw like stress going out the room. Stress, pressure. Я увидел, как стресс оставил этот зал. I saw it go out the room. Я видел, как просто удалился стресс движением. And I heard. И я услышал. Stress-related pain and стресс, который имеет отношение к боли и страданию. Going out also. Также вышел. Amen. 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 I just want to share a little bit this evening. Я хочу поделиться немного сегодня вечером. And I just ask the keyboard to just keep playing. I'm not going to share long. Я бы желал только, чтобы клавиши играли мягко. I'm so glad to be with Brother Rick. Я очень рад быть находиться с братом Риком. Haven't been able to hang out like this with him. У меня не было возможности вместе служить с ним. It's a joy and honor to serve with him in the team. Для меня большая честь и честь служить вместе с ним. We deeply appreciate Valentine and Tatiana and their faithful labors and sacrifice through the years here in the Ukraine. Я также выражаю благодарность за верное служение Валентину и Татьяну, сколько лет они здесь на Украине. We honor and appreciate. Мы выражаем благодарность. Esteem them highly for their labors here. За их работу, что за их усердие. We appreciate the friendship that our families have walked in through the years. Я выражаю благодарность за эту дружбу, которую наши семьи мы вместе дружим. When I walked in and began to speak with Brother Rick, he was telling me that he had shared about you shall receive power. After that, the Holy Spirit comes on you. И когда я зашел в зал, я пообщался немного с братом Риком, и он сказал о том, что он делился с вами до этого теми, что вы примете силу, когда придет на вас, сойдет Дух Святой. And you shall be witnesses unto me in Jerusalem, in Judea, Samaria, and to the uttermost parts of the world. И вы будете свидетелями мне и в Иудее, и в Самарии, и до краев концов земли. You read the book of Acts and it follows exactly that pattern. Вы читаете книгу Деяний, и это точно последовательность, что происходило. But I believe. Но я верю. That something happened. Что-то произошло. Personally, I believe this. Я лично верю это. The shift is coming back. Что эта перемена возвращается. It was over 2 years ago at the start. 2 года назад это началось. Of 2011. В 2011 году. A massive earthquake shook Christchurch, New Zealand. Массивное землетрясение произошло и коснулось церковь в Новой Зеландии. And New Zealand. Этот город в Новой Зеландии. And the earthquake destroyed the most prominent church that was there.
Это землетрясение. Это землетрясение повредило самую такую очень большую церковь в Новой Зеландии. Строение здания. New Zealand is the uttermost part of the world, inhabited world, from Jerusalem. Новая Зеландия находится вообще самое отдаленное место, если мы возьмем и точки Иерусалима. And I don't know the stats today, but I think it's the same that per capita, New Zealand was the largest mission-sending nation in the entire world. Я не знаю статистику на сегодняшний день, но я знаю, что на тот момент Новая Зеландия была номер один, вот тот город, который, где было землетрясение, который посылало больше всего миссионеров. But everything is moving back towards Jerusalem. Но все сейчас возвращается к Иерусалиму. There is a movement to Jerusalem. Есть движение, которое возвращается к Иерусалиму. And areas of the world that were in the very first release of revival glory into the earth after Shavuot. И те места, которые были получили прикосновение, пробуждение в первоапостольской церкви сначала. Are now some of the most gospel challenging places in the entire earth. Сегодня эти места это самые такие места, которые бросают вызов и очень трудно, трудно работать в вопросе спасения. And all these places were represented on Pentecost. Все эти места, которые представляли в день Пятидесятницы, где Дух Святой действовал. There were certain Jews dwelling at Jerusalem. Были определенные евреи, которые жили в Иерусалиме. And you look at the nations that it lists of these Jewish people gathered there. И вы смотрите на эти народы, как, где эти евреи собирали людей. And it was the Middle East. И это было Средний Восток. Southern Europe. Это была Южная Европа. North Africa. Северная Африка. And Jews from every nation under heaven. И евреи со всех народов под небесами. Thank you, God. Собирались. It's time again. Спасибо Богу. It's time again. Время возвращается. For this part of the world. Чтобы эта часть земли. To see revival. Видела пробуждение. In Acts chapter 4. Деяния 4 глава. Thank you. Спасибо большое. Acts chapter 4. Деяния 4 глава. Let's look at verse 23. Четвертая глава, с 23 стиха. Спасибо. Быв отпущены, они пришли к своим и пересказали, что говорили им первосвященник и старейшины. Они же, выслушав, единодушно возвысили голос к Богу и сказали: «Владыка Божий, сотворивший небо и землю, и все, что в них, ты устами отца нашего Давида, раба твоего, сказал Духом Святым, что метутся язычники, и народы замышляют тщетные, восстали цари земные, и князья собрались вместе на Господа и на Христа Его». Ибо поистине собрались в городе Сем на святого Сына Твоего Иисуса, помазанника Твоего, Ирод и Понтий Пилат, с язычниками и народом израильским, чтобы сделать то, чему быть предопределила рука Твоя и совет Твой. И ныне, Господи, воззри на угрозы их, и дай рабам Твоим со всей смелостью говорить Слово Твое. Тогда, когда Ты простираешь руку Твою на исцеление и на соделание знамений чудес именем Святого Сына Твоего Ишуа. И по молитве их поколебалось место, где они были собраны, и исполнились и Духа Святого, говорили Слово Божие с дерзновением. У множества же уверующих было одно сердце и одна душа, и никто ничего из имения своего не называл своим, но все, что у них было общее. Апостолы же с великой силой свидетельствовали воскресение Господа Ишуа Хамашиях, и великая благодать была на всех их. Не было между ними никого нуждающегося, ибо все, которые владели землями или домами, продавая их, приносили цену проданного и полагали к ногам апостолов, и каждому давалось, в чем
кто имел нужду. Так Иосия, прозванный апостолом Варнавой, что значит сын утешения, левит родом киприянин, у которого была своя земля, продав ее, принес деньги и положил к ногам апостолов. So we see that one miracle raises this great uproar in Jerusalem. И мы видим, как вот это одно чудо, оно просто изменило вокруг обстоятельства. We see the spirit of Antichrist manifested in the leaders, the religious leaders. We see the spirit of Antichrist manifested in the religious leaders. Мы видели, как дух Антихриста проявлялся. Christ means anointed one. В религиозных общинах. And there was this anger and hostility against the release of the anointing. И мы также видим, как это была злость и противостояние против того, что против помазания. And even Peter, in response to this persecution, he quotes Psalm chapter 2 about how the rulers of this world come against the Lord and his Christ, the anointed one. И Петр, он говорит о том, что как Okay. Did you read Acts chapter 4? If you read it, okay. So you're okay. So you'll be okay if you just translate what I say and not worry. Okay, because I didn't make a Okay, I will connect it. Okay, all right. There was this anti-anointing attitude. Было такое отношение против помазания. And there is still this hostility against the release of the anointing. И также была угроза против действия Духа Святого. Messiah in the Hebrew. Мессия, Мессия, что означает на иврите спаситель. It means anointed one. Означает помазанный. Christ in the Greek, Christos in the Greek. Христос на греческом, помазанный. An anti. И анти. Is a hostility or against the anointing. Это противостояние против помазания. And you will find this predominantly in the religious world. И вы это увидите в основном в религиозном мире, преобладающее. This hostility against the release of the anointing. Вот это противостояние против высвобождения. I have to ask the question. И я должен задать вам вопрос. What's wrong with a crippled man walking? Что неправильно в том, что если человек хромает и ходит, кто хромает? Что плохого в том, что хромой, который ходит, начал ходить? Thank you, Father. Lord, we pray right now. Господь, мы молимся сейчас. For the anointing. Чтобы помазание. Thank you for the full release of the anointing. Мы молим о полном высвобождении помазания в это место. Аминь. Что плохого в том, что хромой начал ходить? Why such anger? Why such rage? Почему столько гнева, столько злости в этом? We see it again and again in our ministry. Мы видим вновь и вновь в нашем служении. When the anointing begins to flow. Когда помазание начинает исходить. Many times. Много раз. It's not lost people. Не те люди, которые потерянные или заблудшие. That get upset. Которые сердятся на что-то. It's religious people. Но в основном это религиозные люди. I remember in France. Я помню, как во Франции. We had seen a woman that had a heart failure healed. Мы видели, как у женщины, у которой была проблема с сердцем, она была исцелена. We had seen somebody that had
lameness, walk and get healed. Мы видели, как хромой был исцелен, и он начал ходить. And the pastor was getting angry phone calls from his leaders. И пастор получил телефонные звонки с недовольством от людей. Saying this isn't God, we need to close these meetings down. Которые звонили, говорят, что это не Бог, нам нужно остановить эти служения. It was interesting what made them say it was God. Очень интересно узнать, что же был Бог, когда они сказали. One of the women who was a wife of one of the leaders of the church. Одна женщина, которая являлась женой одного из лидеров церкви. She sat on the front row. Она сидела на первом ряду. She looked like she was baptized in lemon juice. Она выглядела так, как будто была крещена в лимонном соке. She just, с таким выражением лица. Miserable. Она выглядела ничтожной, жалкой. I just thought, what is wrong with that woman? И я подумал, что же не так с этой женщиной? And I just went and grabbed her hand. И я подошел и взял ее за руку. And I just say, Nadine. И я сказал, Надин. Nadine. Надин. And she falls in the floor. И она падает на пол. And starts rolling across the floor. И она начала кувыркаться по полу. And laughing. И начала смеяться. Прекрасно. Прекрасно. And as she's rolling in the floor laughing. И в то время, когда она поворачивалась и перекувыркнулась. A woman that had was in the village trying to find the clairvoyant, the crystal ball lady. И женщина, которая с деревни, которая пришла, которую ее называли, которая, ну, she comes into the предсказательница, church. Да, на шару. She gets saved right next она to the lady приходит, rolling in the floor. Заходит и кается и приняла спасение и находится рядом с женщиной, которая кувыркается. And I call the lady that's the husband of the lady rolling in the floor. I say, hey, you, Mr. Elder Buddy. Я зову этого мужа этой жены, которая кувыркается. Я говорю, эй, ты, мистер служитель, старейшина. Get up and come here. Вставай, он там сзади сидел, говорит, вставай, иди сюда. Three or four steps and falls down. Он три шага идет навстречу мне и падает. Yes. Я говорю, да. And after it was over, и после того, как это закончилось, the pastor started getting calls. Пастор начал опять получать звонки. Pastor, forgive us. Пастор, прости нас. We know this is God. Мы знаем, что это Бог. We now know this is God. Мы знаем теперь, что это Бог. Браво! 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 The woman, та женщина, had been in 7 years of depression. У нее было 7 лет депрессии. She had never smiled. Она не смеялась. 7 лет она не смеялась, не улыбалась. Her daughter, ее дочь, jumped off of a bridge there in the Savannah of France. Она прыгнула с моста с Саванны реки. And committed suicide 7 years before. 7 лет назад она совершила самоубийство. And that night. И в тот вечер. The anointing, помазание of the Holy Spirit, Духа Святого, destroyed the yoke of oppression, разрушило бремя депрессии. And now I wish I had her right here, right now. Желал бы я, чтобы эта женщина стояла здесь, свидетельствовала вам. She has the most beautiful smile. У нее сейчас одна из самых прекрасных улыбок. Ula-la, imave you. Interesting, you see the pattern of Jesus. Очень интересно, когда мы видим образец Иешуа. On the very last Sukkot he celebrated. Последний праздник Суккот, который он праздновал. His own brothers looked like they were going to set him up to kill him. Выглядело так, что братья и его братья делали все возможное, Are you going to the feast? Они не хотели, чтобы он был убит, и они говорят, ты идешь на праздник? Said, you guys go on.
Он говорит, нет, вы идите. And at the feast, everybody was wondering, would Jesus, would he show himself? И вот на этом празднике все ожидали, ну проявит ли Иешуа себя? Because he never violated one of the law of Moses, one part of the law of Moses. Потому что он никогда не нарушал ни одной йоты, ни одной части закона Моисея. And because he was over 30 years old as a Jewish male. И будучи евреем мужского пола, и ему было более чем 30 лет. It was unthinkable that he would not show up at the feast. Даже это, ну, в мыслях не было, что он может не появиться. And on the last day of the great feast. И в последний день этого великого праздника. He stood up. Он встал. In that atmosphere of hostility. И в этой атмосфере враждебности. And he said, "Everyone." И он сказал: "Все вы." Who is thirsty? Всякий жаждущий. Come and drink. Придите и пейте. As the scripture says. Как Писание говорит. He that believes. Тот, кто верит. Out of his innermost being rivers of living water will flow. Тот, кто верит, из источника и выйдет, потекут реки воды живой. And this he spoke concerning the Spirit, Holy Spirit. И это он говорил относительно Духа Святого. Who had not yet been given. Который на тот момент еще не был дан. Because Jesus had not yet been crucified. Потому что Иешуа в то время еще не был распят и не был прославлен. And now, as we were taught earlier. И как мы говорили раньше. After he was glorified. После того, когда он был прославлен. He kept appearing to them. Он продолжал показываться им. Them, он благословлял их. Commanding them, он наказывал им, to wait, чтобы пробуждаться, until the fullness, а чтобы ждать, а ждать полноты. Until the fullness of Shavuot came. До тех пор, пока полнота Шавуота не пришла. And you see that pattern. Видите вот этот образец? You see them continuing before Shavuot. И вы видите, как они продолжали это до Шавуота. And you see them continuing after Shavuot. И вы также видите, как они вместе были после праздника Шавуот. In a powerful community expression. И вот это сильное выражение общества. And here in Acts 4. Вот Деяния апостола, 4 глава. Они вместе все собрались вместе. И вот они начинают описывать, и что происходило перед Синедрионом. И потом они молятся, у них молитвенное собрание. И это было великое, славное молитвенное собрание. It was a great prayer meeting. Это было славное молитвенное служение. Lord, we thank you for great prayer meetings these next few days. Спасибо за эти великие славные молитвенные служения здесь в эти последующие дни. And they began to pray. И они начали молиться. And something happened. И что-то случилось. Where the place that they were meeting. Случилось в том месте, где они встречались. It shook. Это было потрясение. Землетрясение было. The foundation was shaken. Фундамент был потрясен. Because of the power of prayer. Потому что из-за силы молитвы. Thank you, Lord. Спасибо тебе, Господь. For great prayer meetings. Спасибо за великие молитвенные служения. Then we see that great grace was on them all. Потом мы видели великую благодать на всех их. Great grace. Великая благодать. In Zechariah chapter 12, verse 10. Захария 12 глава и 10 глава 12 стих. And I will pour out. Я излью духа моего. Upon the inhabitants of Jerusalem. На всех жителей Иерусалима. And on the house of David. И на дом Давида. The spirit of grace. Дух благодати. And the spirit of supplication. И дух умиления. And as that is released, и в то время, когда это высвободится, then people start having visions. Тогда и когда это высвободилось, люди начали видеть видения. They began to look on the pierced one. Они начали смотреть на того пронзенного. They have a vision of the cross. Они видели видение креста. And the vision
A fresh revelation of the cross comes to them. И свежее откровение креста начало открываться им. And repentance begins to come. Покаяние начало приходить к ним. And then a fountain for all uncleanness was released. И тогда источник для омовения нечистоты был открыт. That was in the old covenant. Это было в Старом Завете. And here in the new covenant. А теперь в Новом Завете. Jesus is glorified. Иешуа прославлен. And great grace comes on them all. И великая благодать сходит на всех их. Great grace comes on them all. Великая благодать сходит на всех их. There have been these wonderful moments. И в эти замечательные мгновения. Where I have seen corporate baptism. Где я видел крещение, общее крещение. Where everyone was filled. Где все были наполнены. There have been seasons recently. Были сезоны вот недавно. Where physical glory manifested in a room. Где физическая слава проявлялась в зале. With over 2,000 people. Было где-то 2,000 человек. And miracles began to happen all across the room. И чудеса происходили по всему залу. Not because of the laying on of hands. Не потому что я возлагал руки на них. Because the cloud came in the room. Но потому что облако сошло в зал. And the cloud covered the people. И облако покрыло людей. There was great grace. Была великая благодать. The early church was grace oriented. Ранняя церковь была сориентирована на благодати. Filled with grace. Наполнена благодатью. Singing, worshiping together, filled with the Spirit of grace. Они пели, поклонялись Богу и были наполнены вместе благодатью. Вещи тряслись, были потрясения, изменения происходили. We see a release of great signs and wonders. Мы видели чудеса и знамения высвобождающимся. This is our inheritance now. Это наше наследие сейчас. This is our portion now. Это наша часть для нас сейчас. We're not waiting for another dispensation. Нам не нужно ждать другого времени. I do not preach revival someday. Я не говорю о пробуждении, которое придет когда-то. I say kingdom of God come now. Я говорю, что Царство Божие сейчас. Thank you, Lord. Спасибо тебе, Господь. Let's just consider it right now. Давайте серьезно подумаем. What does that look like? Как бы это выглядело? In your congregation, в вашей общине, в вашем городе. What does that look like when everyone is filled with Holy Spirit? Как выглядело бы, когда все исполнены Духа Святым? When the sound of heaven comes. Когда звук небес сходит. When there are physical things that are showing up. Когда физические действия происходят. That have no explanation except this is God. И которым нет объяснения, как только что-то только Бог может сделать. I have seen some powerful moves of God in the earth. Я видел великие действия, которые Бог действовал по миру. But look at my face. Но посмотрите на мое лицо. I want more. Я хочу больше. I want more. Я хочу больше. I want more. Я хочу больше. I don't want just a good meeting. Я не хочу просто хорошее служение, собрание. I don't want to have a good seminar or conference. Я не хочу иметь просто семинар или конференцию. I want to see a move of God. Я хочу видеть действие, движение Божье. That transforms the world around me. Которое изменяет мир вокруг меня. This community, this early church community. Общество ранней церкви. They had all things in common. У них было все общее. They didn't say that this was their possession. Они не говорили, что это мое. They had this
culture of honor and preferring one another. Они имели эту культуру почтения друг другу и предпочитали друг над другом. They were the body of Messiah here in a visible way on this earth. Они были как тело Мессии визуально здесь на земле. In our ministry in Cyprus. В нашем служении на Кипре. We have daily worship. Мы вместе каждый день поклоняемся. Sometimes 8-9 hours passes like a few minutes. Иногда мы поклоняемся 8-9 часов, и это проходит как несколько минут. Celebrating Shabbat together, celebrating the feast together. Мы празднуем Шаббат вместе, мы празднуем праздники вместе. A whole part of our community are ministering 1 month in Ethiopia. Часть нашего общества, мы полетели в Эфиопию и целый месяц там служили. Other part of our community in Italy. Другая Ireland, часть Scotland. Нашего служения. Мы поехали в Италию, Шотландию. And there's this amazing connection. Удивительные связи. I feel it here. Я чувствую здесь. Я чувствую такую же связь с Валентином и Татьяной. Through the years, I used to early years, I used to worry about them so much. Когда раньше я в начале в тех первых годах я очень сильно переживал за них. We were a homeless family. Мы семьи были без домов. But we kept like we kept. Remember, we just kept doing whatever we could do. Да, у нас не было домов, у нас ничего не было, и но мы делали все, что нужно было делать. Why? Because they're family. Почему? Потому что это семьи. I have no idea how many congregations are represented in this room. Я не знаю, сколько общин представляют в этом зале. But we are members one of another. Но мы члены друг другу. And when one part suffers, и когда одна часть страдает, the whole suffers. Все страдают. When one part rejoices, когда одна часть радуется, the whole rejoices. Все радуются. And when we are joined in the Spirit, когда мы радуемся в Духе, when we can walk in the Spirit, когда мы ходим в Духе, then we can have a deeper level of fellowship or koinonia, and we can тогда у нас более глубокие отношения, взаимоотношения, and support one another. Где мы поддерживаем друг другу, чувствуем друг друга. In this atmosphere, и в этой атмосфере, it was great giving. В той атмосфере, о которой мы говорили, было большой уровень даяния. And even a guy from Cyprus. И этот человек, который живет на Кипре. His name was Joses. He was a Levite. Жил. Джоси. Иосия. He sold his land in Cyprus. Он продал свою землю на Кипре. Он взял деньги. Brought it to Jerusalem. И он принес в Иерусалим. Laid it at the feet of the apostles. И он положил у ног апостолов. And they renamed him Barnabas. И они его назвали Варнавой. The one who brings encouragement. Тот, который ободряет. I have come from Cyprus here. И я приехал из Кипра сюда. And I just want to release that. И я хочу высвободить right это помазание Варнавы. I just want to release encouragement. Я хочу right высвободить ободрение вам. To every leader. Каждому лидеру. To every person. Каждому человеку. To every man, woman, and child that's a part of this camp. These next few days. Каждому мужчине, женщине, ребенку, который является частью этого лагеря. I pray, я молюсь, the Lord strengthen your hands. Чтобы Бог укрепил ваши руки. I pray the Lord lift up the hands that hang down. Я молюсь, чтобы Господь поднял руки и держал, помогал тем, которые опускаются. I pray that the knees that are weak will be strengthened. Я молюсь о том, чтобы колени, у которых ослабли колени, чтобы они укрепились. And I ask most of all. Но более всего я молю, that we will all be filled with чтобы Holy мы Spirit. Были исполнены Духом Святым. I'd like our keyboard lady to come again. Just begin to play. Пожалуйста, на клавиши подойдите, начните играть на клавиши. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Спасибо тебе, Господь.
you just turn your face towards the Father right now. Поверните свое лицо к Отцу сейчас. You heard his call to come to this camp. Вы услышали призыв его приехать сюда. It took for many of you sacrifice to. Для многих из вас это была жертва, чтобы приехать сюда. And I believe. И я верю. That most, if not all of us, came because. Что многие из вас. We want something from God. И это и для меня тоже, что мы приехали, потому что хотим что-то больше от Бога. Мы здесь для того, чтобы получить. Он хороший папа. Он не будет просто дразнить нас своим желанием. И он сделает все возможное, чтобы это желание было исполнено. And he said, "Blessed are the ones that hunger and thirst for righteousness." Что благословенны те, кто жаждущие. They will be filled. Потому что они будут наполнены. This in your own words right now. Скажите своими словами сейчас. Just begin to talk to the Father. Начните говорить с Отцом. About what your desire is, what you want from Him. Что ты хочешь от Него? Какое твое желание? Without any shame. Без стыда. Do not beg him. Не умоляй его. You are a son, you are a ты daughter. Сын, ты дочь. You ask him. Ты проси у него. Thank you, God. Спасибо тебе, Господь. Thank you, God. Спасибо, Бог. Thank you, God. Спасибо, Бог. Thank you, God. Спасибо, Бог. Can we just begin to pray in the Spirit and pray with understanding? Давайте мы будем молиться сейчас в духе на языке понятном. Want to lift your hands to Abba and just begin to pray. Поднимите руки. In one place, in one accord. Руки к небу. Release the sounds of heaven right now. Небеса, звуки небес. Release the sounds of heaven. Молитесь на языках. Высвобождайте звук небес. Пусть придет небеса на землю, сойдут. Небеса сходят на землю. Дух Святой!
наполни. Руаканос, наполни. Just have the voices now. Just keep praying. Keep Давайте praying, продолжаем молиться, keep praying, продолжаем keep голосами молиться на громко. Welcome the fire of God in. Давайте пригласим огонь Божий вновь. Welcome the fire of God. Приглашайте огонь Божий. Огонь Божий. Boja. Огонь внутри меня, чтобы я горел лишь для тебя. Yeah.
огонь внутри меня, чтобы я горел. Зажги огонь внутри меня, чтобы я горел лишь для тебя. Святого Андрея. Зажги огонь внутри меня, чтобы я горел лишь для тебя. Take the hands of your neighbors, right? Join hands. Возьмите за руки соседа. Begin to pray right now. И мы сейчас будем молиться. Pray for one another. Давайте молитесь за друг друга. Pray for fullness. Молитесь за полноту. Thank you, God. Спасибо, Бог. Pray with fire. Молитесь об огне. С огнем молитесь. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lord, let the Spirit of God come. Дух Божий. Okay. Okay. Okay, hold just a minute. Секундочку. Now let me tell you what's going to happen over the next few days. Разрешите мне объяснить, что сейчас произойдет. At different times, в разные времена, in different ways, различными путями, in different places, в различных местах, the power of the Lord is going to do some things in people's lives. Сила Господа будет делать различные вещи в жизнях людей.
as he gives us direction and instruction, в то время, когда он нам дает направление и инструкции, and we ask for people to come that we want to pray for, и мы просим людей, которых будем вызывать людей, за которых будем молиться, don't come unless the Holy Spirit, если Дух Святой, directly instructs you to come, если не конкретно не направит и не проинструктирует, что вы конкретно должны прийти we'll по get, той причине. We'll get to pray for everyone during Мы these помолимся next few days, за, на протяжении всех этих дней за каждого человека. But don't come just because you want someone to pray for you. Но не подходите только потому, что кто-то помолился за вас. Come because the Holy Spirit has touched that place in your heart. Выходите только потому, что Дух Святой коснулся вот этой области вашей жизни. Let me illustrate what I mean. Я хочу вам показать пример, что я имею в виду. There are some of you in this room right now. Есть люди, которые сидят, которые находятся в зале. And the best way you can describe your life right now. И самое лучшее, как вы можете объяснить свою жизнь, она такова. Is it's broken. Она разбита, жизнь разбита. It just feels broken. Такое чувство, как будто разбито на кусочки. It just feels like things don't work out right. Выглядит так, как будто, ну, вещи не работают так, как нужно. No matter how hard you try, you just don't have the power. Ты пытался, но не имеет значения, как тяжело бы ты ни пытался это исправить. For things to work like you know they're supposed to work. И ты знаешь, что эти вещи должны работать, но они не работают почему-то в твоей жизни. So the Lord spoke to my heart just a moment ago. И Господь проговорил мое сердце вот мгновение назад. Let me teach you how this works. Я научу вас, как это работает. The authority for this evening was resting on Jeff. Власть в этот вечер была расположена на Джеффе. When he came to me, he said, "If you get anything," он подошел ко мне и он сказал, что если ты получишь что-то, then let me know that. Дай мне понять, дай мне знать об этом. So the Lord, I began to pray, and the Lord responds to that. И Господь начал отвечать на то, что Он попросил. And I believe there are some people here who need to see something broken off of their life. И я верю, что люди здесь, которые находятся и в таком состоянии, что Бог хочет, чтобы вот эта разрушенность забрать. I don't expect that to be. I don't expect that to be everyone. Я не ожидаю, что это будут все. But you know who I'm talking to because the Holy Spirit. Но вы конкретно знаете, кто вы являетесь. The Holy Spirit is speaking to you right now. Потому что Дух Святой прямо сейчас говорит вам. So I want you to come right now, right here. Я хочу, чтобы вы сейчас быстренько вышли вперед. Respond if that's the Holy Spirit. Если это Дух Святой говорит вам. You say there's just a brokenness about my life. И вы говорите, что есть сокрушенность в моей жизни, есть разбитость. That's the Holy Spirit. Это Дух Святой. That's the Holy Spirit. Вот смотрите на нее. Это Дух Святой. Father, in Jesus' name, Отец, во имя Иисуса, let the power of the Holy Spirit come Духа Святого сойдет, and break off of this dear, wonderful разрушит, saint of God, заберет вот this это, brokenness, depression, сокрушенность, депрессию, being able to, чувство, что, to get things to work the way we know they're supposed to be. Не работает, те вещи не работают, которые должны сами по себе работать. Break now by the power of the Holy Spirit. Разрушь силой Духа Святого. Bring a joy and bring release and bring freedom in the name of Jesus. Come on, some of you. Roger, come help me and let's pray. Let's pray. Давайте молимся.